Вот интересный момент. Разобрал абсолютно новую лебедку заводскую. И у нее видно, значит, храповички. Вот они. 1, 2, 3. Вот 3 стоят как бы на месте. А где третий? Так. И вот один храповичок в зависшем состоянии. Он не достает до зубцов. Его приклинило вот к этой втулочке. В принципе, я его всего лишь подковырнул отверткой, и он встал на место. Если его туда надавить, то он опять, наверное, застрянет. Не застревает. Ну, в общем, такая вот история. Из 4 храповиков. Я их всегда проверяю. Обычно вот так вот шильцем двигаешь и понимаешь, что они работают. Да, и главное, что стоят на месте у себя. Теперь можно все это собирать. Вот у нас тут шестерни под замену.